ребяточки, привет! Сегодня мы играем вот в это. Так, какая карта? О, моя любимая! Я знаю, это могут на секретку, но вам я в следующем видео покажу, если вы мне наберете хотя бы 500 лайков. Нифига, два искателя. Блин, я тут слева была. Вот тут Red за 419. Так. Текст. Ну, блин. Вот там, если вы не увидели, где-то там я была. Так. Куда? Давайте побыстрее. Живо. Блин, нам надо спрятаться за 1 минуту. Так. Что тут? Ура! Спрей. Так, давай. Куда? Сюда может. О! Ну, вот секретка, которую я хотела вам показать. Чё? Ну и как бы вот такая вот секреточка, ребятки. Побежали. Так. Текс. Я думала туда забраться. Я не знаю, допрыгну я или нет. Тихо. Вот я. Давайте посмотрим. Куда? Одна туда, другая. Одна куда-то. Она к нам пошла. Она, походу, к нам. Блин. Фух, она не сюда пошла. Нет. Не поняла. Меня выкинуло просто из Роблокса, ребят. Меня просто из Роблокса выкинуло. Так, ладно, сейчас, если вы наберете... Так, давай. Идем. Я как призрак. Так. Уи. Блин, почему туда нельзя? Я думала, что я туда забралась. Если бы был бы момент туда забраться, мне бы никто не достал. Ай. Так, поездка. Вот.
Я туда не могу, что ли, зайти? Да, вот сюда. Сейчас напишу, я тут. Я тут. Я тут. Нет, давай доедай варенье. Мама, да? Можно дам твои варенье? Я не могу. Давай сюда. Ты унеси тарелку, пожалуйста. Раз. Все, давай. Я призрак. Так, искатель, искатель, искатель. Тут какой-то этот, ладно. Сейчас мы будем искать секретку. Так. Ура! 8, 7, 6, 5, 4. Молодец, мальчик. 3, 1. Окей. Он не спрятался. А я тут вообще не было. Вот прикол. А, вот я. Я не знаю. Походу выберут меня, пожалуйста. Так, о. Так. Чё? Ура, блин. Кто-кто? Так, какая у нас карта? О, зомби, заражение, ура! Ура! Главное, чтобы карта была нормальная. Текс. Главное, чтобы карта была нормальная. А то я не знаю там никаких... Блин, я тут секреток не знаю. Так. Ура, спрей. И вот бриллиантик такой. Бриллианты. 10 бриллиантов. Почему имя Злата на русском? Почти что я тут. Блин, у нас один... Давай, давай, давай. О, бана. Так, секреточка. Вон секретка, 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 секретка. Я вижу секретку, ребята. Я вижу. Вон тут две секретки. Пойдемте туда. Там просто беспалевно. Там один секрет просто будет. Лучше ванну. Там есть еще одна секретка. Тут, короче, под кроватью секретка. И вон возле цветочка. Хотите, можете применить секретки какие-то. Так, а тут что за секретки? Нет, тут секреток нету. Тут, так, утенок. Тут где-то вот тут. Блин! Куда? Спрятаться мне нужно. Давай. Почему 200? Давай. Ее там нету. Все, ребята, я тут. Дайте я подпрыгну. Если тут стикер появится, я просто испугаюсь. Давай. Овна, все. Теперь я наверху. Я просто крыса. Почти что. Я хочу прыгнуть куда-то. Так, смотрим за оружием. Так, смотрим. Так, там никто. Я отключу на немножко звук, ребят. Там секретка! Почти что никого не было. Простите за отключение звука. Там почти что нафиг никого нет. Не, ну я не допрыгну с такого расстояния. Нашу секретку. Так, я еще чуть-чуть отключу звук. Ой, мамочка. Тут такой ужасный звук, чё это? Тик. Ура! Извините некоторое время за отключение звука.
за отсутствие звука. Походу, ребята, выживу. Вон еще секретка в тузе. Ладно, потом. Никто пока что искатель... Вон он, искатель. Искатель идет в какую-то секретку. Просто-напросто он в туалете появится. Искатель! Там искатель! Там искатель! Нет! Искатель упал. Лошарик, лошарик. Он упал. Я просто тут напросто была. Он меня не заметил. Так что я сюда встану. Ура! Если я выиграю, то наблюдай за зомби. О, нет. Прекратить наблюдение. Блин. Пожалуйста, хоть бы меня бы не нашли. Пожалуйста, умоляю. Пожалуйста. Я отключу звук на чуть-чуть. Где? Следите, ребята. Появятся зомби, скажите. Четыре, 3, 2, 1. Да, я выиграла, ребята. В этой я победитель. О, я на втором месте. Текс. Ну и кто сегодня сикер? Блин, ну почему стандарт? Теперь я попробую играть без звука. Вы готовы? 3, 2, 1. Начали.
Ладно, ребят, давайте пока.